Паровозики, колесики, стучать. Видимо, остался главный заводом. Паровозик колесиками стучит. Я поднимаюсь в кабину машиниста паровоза, и паровоз едет дальше. Я работаю на этом паровозе кочегаром. Закидываю топком паровоза уголь. Паровозики колесики стучат. Везде по таким снимается на станции главной. Это и возможность снять это и все. Смотри, как паровоз строит с колесной парой. Паровоз приводит движение пар. Нагревается вода в котле, и паровоз начинает движение. Значит, поехали, да? Паровозики, колесиками стучит. Поехали, да? Водяной бак. Котер подогревает воду и тягивает трубу вперед. Паровозик, колесики. Очень сложный механизм, оказывается. Разве такие паровозы ездят по железной дороге? Сейчас этот паровоз стоит на станции главной, как память. Паровозики, колесики стучат. Механизм непонятно. Уже мало кто знает, как он устроен. По ютубе есть только там какое-то видео. Машинисты рассказывают, как устроен паровоз. Я подошел до него и просто продал второй рукой. Я его толкаю. Поехали. Вот на таком паровозе работал мой батя. Шишкин Влад Степанович. Паровоз с колесиками стучит. Станция главная и снимается, что интересно. Паровоз как память железнодорожников. Паровоз с колесиками стучит. Начинаю задуть коротко. Станция главная. Паровоз сели АМ 733-69. Поехали дальше. Все, он отправился. Счастливой тебе дороги. Паровозик, колесиками стучит. Он едет по железной дороге. Я вместе с ним. Качественный кочегар. Вот такая видеосъемочка была. У меня сегодня я говорю, хорошего дня и счастливой тебе дороги, правда. Он уезжает. До свидания, паровозик. Он уехал от меня. Хорошего дня тебе. Я ручкой помашу. Так, возвращайся скорее.